Много лет прошло с той страшной войны, но до сих пор остается боль утраты близких и родных. Сколько бед принесла Отечественная война в каждую семью, сколько горя, страданий и потерь. Мы помним о вас, родные, помним о тех, кто остался на полях жестоких сражений, о тех, кто без отдыха трудился в тылу. Помним всех, кто приближал День Великой Победы. Спасибо за все, что вы сделали для нас, за возможность жить на родной земле, трудиться, воспитывать детей, заботиться о любимых людях. Спасибо за мирное небо над головой, дорогие наши ветераны. Низкий поклон за ваш подвиг. Мы равняемся на вас, сильных, отважных, настоящих победителей. Уважаемые саратовцы, от всего сердца поздравляю вас с праздником Великой Победы. Счастья вам, добра и благополучия. С праздником, с Днем Победы!